наш съезд приехал поддержать и приветствовать делегатов. Всеми нами уважаемый Петр Петкович, народный артист Гагаузии. Gagavuz yaşarız, Gagavuz da öleceğiz. Rahmet öpüsü de şöyle. Küçük lüme beni çare
fikir. Orada sevgim beni bekler. Orada taze ikram kokuyor. İhtiramım yalnız yaşar. Спасибо, слава Богу. Уважаемый Петр Иванович, от имени всех делегатов и лично от себя, мы искренне благодарим вас за ваши теплые, радушные, теплые слова в адрес делегатов. Спасибо. Мы вам желаем добра и счастья, больших творческих успехов. Вы легенда нашего народа. Мы гордимся вами. Спасибо, слава Богу. Уважаемые делегаты, для ведения съезда нам необходимо избрать рабочий президиум. Я предлагаю в состав: Дудонко Николай Харлампиевич, Хыльцик Иван Федорович, Икизли Иван Ильич, Топараш Олег, Кендегелян Николай Петрович, Керзин Николай Петрович и ваш слуга Кирпис Николай Петрович. Прошу, пожалуйста, занять свои рабочие места. Да-да. Людмила Павловна, пожалуйста. Горошко Людмила Павловна. Уважаемые делегаты, нам надо избрать секретариат съезда. Предлагается из 2 человек. Мотыль Татьяна и Милиш Кристина. Согласимся? Спасибо. У вас у всех в руках есть повестка дня. Есть предложение повестку дня утвердить. Прошу всегда голосовать мандатами. Кто за? Против? Воздержавшиеся? Нет, принимается. Приступаем к обсуждению повестки дня. По первому вопросу повестки дня слово предоставляется Дудонко Николаю Харлампиевичу. Уважаемые делегаты учредительного съезда Гагауз Халк Партис. Дорогие друзья, большое вам спасибо. Большое спасибо, что мы сегодня
вместе с нами. Большое спасибо, что мы вместе с вами буквально за 3-4 дня могли набрать 1200 учредителей нашей партии. Я вам скажу, что это не под силу наверняка сегодня никому. Поэтому спасибо вам. На съезд было приглашено 240 делегатов, потому что у нас 1200 учредителей, на 5 человек один делегат, 240 делегатов, но сегодня в зале 320 человек. Это то есть люди, которые дополнительно пришли нас поддержать. Поэтому всем большое спасибо. Дорогие друзья, я сегодня буду говорить о 5 вещах. Первое. Почему сегодня мы учреждаем Гагаузскую партию? Второе. Зачем она нужна? Третье. Какая это Гагаузская, чем будет заниматься Гагаузская партия? Четвертое. Путь к победе Гагаузской партии. И первое. Победа Гагаузской партии. То есть 5 пальцев, 1 кулак. И в целом это наша свобода. Эта партия создается прежде всего для того, чтобы Гагаузия получила свободу. Когда-то очень давно наши аксакалы сделали все возможное, что после распада Советского Союза была Гагаузская республика. Вы помните, что именно Гагаузия первая заявила после распада Советского Союза, что мы стали республикой, независимой республикой. Но в протяжении 4 лет, в принципе, благодаря переговорам участия и турецкой стороны президента Демиреля, и наших всех политиков, и кишиневских, Республика Молдова пошла на компромисс, и был принят закон о правовом статусе Гагаузии. Этот закон, который дал возможность, чтобы Гагаузия имела автономию. И вот 30 лет нашей автономии. Но я вам скажу, что если наши аксакалы добились, что была автономия, в дальнейшем мы свою автономию просто отдали на управление другим. Кому? Конкретно республиканским политическим партиям, которые пришли к нам, забрали всю власть Гагаузии и по сегодняшний день управляют нами. Я расскажу, почему мы сегодня собрались и открываем эту партию. Буквально месяц назад Народно-патриотический союз «Девлет» организовал 3 встречи политиков Гагаузии. Было проведено 3 круглых стола. Первый круглый стол были приглашены политики, бывшие руководители Гагаузии. И скажу, что был и Башкам Фармузал, председатель Народного собрания, и другие политики. И скажу, что бурные дискуссии, много было обсуждений, но мы пришли к тому, что несмотря на сложные наши отношения в прошлом, мы можем говорить, мы можем планировать, у нас общие цели, а самое главное, что мы патриоты Гагаузии. И было принято решение провести второй круглый стол с участием уже приглашая политиков, наших лидеров, которые входят в республиканские партии. Те партии, которые доминируют Гагаузии. Из партии социалистов, из партии Шора, из других партий, и наших земляков, которые пооткрывали партии. Я вам скажу, что мы всех их пригласили. И Башкана Гагаузии, и председатель Народного собрания. Но я скажу, что кроме политиков Гагаузии независимых, на вторую встречу никто не пришел. То есть политики гагаузы, которые входят в другие политформирования, посчитали, что не-не-не, зачем нам с вами говорить? Нам не нужна Гагаузия, нам нужны ваши голоса. Потому что все уже наметили себе теплые места в парламенте Республики Молдова. Скажу по личному опыту, что я был депутатом. Там невозможно решать вычеты молдавской партии свои гагаузские вопросы. Потому что там нужно выполнять программу партии. И как партия прикажет, так и будут голосовать все депутаты, в том числе и гагаузы. Я поэтому и ушел с парламента, если вы помните. После второго круглого стола было принято решение незамедлительно пригласить руководителей первичных организаций Народно-патриотического союза «Девлет», также всех других политиков, которые имеют такое же мнение, встретиться, переговорить и открыть первую, я считаю, что это первая конкретно гагаузская партия, которая в дальнейшем вернет власть Гагаузии и, самое главное, вернет свободу Гагаузии.
эти встречи, мы пришли к тому, что пора нам организоваться и работать. Я вам скажу, что после получения автономии, еще тогда мы должны были открывать партии, свои партии, и не давать возможность, чтобы кто-то нами управлял. Я приведу пример. Ну, возьмем двух соседей. Один сосед всегда ждет, чтобы ему помогли. Старший брат уехал в Россию. Младший брат уехал в Турцию. Сестра в Европе. И все он ждет, что ему придут и помогут. Рядышком вторая семья, которая понимает, что у брата, у сестры, у другого брата есть своя семья. А у него своя, и он поэтому, собрав свою семью, вместе с женой работает, экономит, проходит время. И первый сосед, который все время ждет, что братья придут, помогут, как не было ничего, так и нету. А второй потихонечку, благодаря своему труду, своей семье, и дом хороший, и детей обучил, и дети уже работают, зарабатывают и помогают семье. Вот мы сегодня, вот первый сосед, который все время ждет, мы отдаем власть нашей автономии другим республиканским партиям и ждем, что они будут решать наши вопросы. Я вам скажу, что закон о своем правовом статусе, который дал столько полномочий Гагаузии, мы сегодня все потеряли. Возьмем налоговую инспекцию. Как жить без налоговой инспекции? Нету в Гагаузии. Скорую помощь мы звоним через коммутатор, через Кишинев. Страховая, значит, стройинспекция, Кагул, почта разбросана. То есть фактически все с Гагаузии забрали. И я скажу, и вот мы все надеемся, что 90% голосовали за коммунистов, 90% за социалистов, демократов, и за Шора мы начали голосовать, и все кто-то решит. Но я вам скажу, что они имеют больше проблем, чем мы сами. И они берутся наши проблемы решать. Они с кем-то ругаются и нас подтягивают ту же драчку для того, чтобы мы с кем-то ругались, дрались, а кто будет наши вопросы решать. У нас сегодня, я скажу, что ситуация в Гагаузии такова. Обыски, аресты счетов. Скажу лично про себя. Я работаю тренером, казалось бы, не руководитель какой-то большой организации, но я не могу получать заработную плату, потому что у меня карточка арестована. С большим трудом банки удерживают проценты. Никаких банковских операций я не могу делать, потому что мне запретили. Выехать даже за границу в Румынию я не могу, потому что запретили. Но я скажу, что организовывая эту партию вместе с моими коллегами, вместе с вами, я ожидал, что это будет очень сложно. Конечно, Центр сделает все возможное, нас не регистрировать, но мы вернемся к этому вопросу, я расскажу, что будем делать. Но я не ожидал, что в первую очередь по будущей гагаузской партии ударят наши земляки, которые находятся в других республиканских партиях. Мы их пригласили на переговоры для того, чтобы с ними посоветоваться, искать путь развития, политический путь Гагаузии. Они даже не хотели с нами разговаривать, потому что у них есть руководители, их некоторые в Кишиневе руководители молдавской партии. Сегодня я слышу во всех населенных пунктах, Николай Харлампиевич связан с Майсаном. Слышали такую глупость? Ужас! Я недавно баллотировался примаром города Камрад. И вы знаете, кого больше всех пили? Вот моего конкурента поддерживали, дали многомиллионные кредиты на дороге. Мне арестовали, считай, я месяц не мог открыть счет в банке, чтобы одну листовку напечатать, и то не смог. То есть удары со всех сторон. Другие уже начали кричать, Дудок у нас поведет в Румынию. Уважаемые друзья, мне самому запретили въезд в Румынию. Куда я поведу? Поэтому, пожалуйста, будьте умнее. Много раз поливали грязь на нас. И вы знаете, что я один из немногих политиков, даже работая в Кишиневе, я жил в Камрате. Два слова вначале расскажу о себе. Мой путь был очень тяжелый и тернистый. Я родился в простой гагаузской семье. Мать портниха, отец чебан. С детства я знаю, что такое труд. С детства я помогал родителям. В 6 классе я потерял мать. В дальнейшем я переехал учиться в интернат. Я прошел, как говорится, все азы интернатовской школы. Начал заниматься спортом. И сегодня я занимаюсь тренером, являюсь. Скажу, что служил в Одесской спортивной роте. То есть по спортивной линии. В дальнейшем поступил в университет.
педуниверситет на спецвоспитание по своей специальности. Только после распада Советского Союза, когда спортсмены стали не нужны никому, я вернулся в Гагаузию. Я вернулся в Гагаузию, и с тех пор я никуда не выезжал. Я начал с тренерской работы, дальше был начальником управления молодежи и спорта, директором спортивного лицея-интерната, который сам создавал, 3 раза был примаром муниципи Камрад, 3 раза депутатом Народного собрания, и сейчас являюсь, а также депутатом парламента Республики Молдова. Будучи депутатом Республики Молдова, уважаемые друзья, я скажу, что я не был 4 года, я был 3 года, и после 3 лет я ушел с партии. Я единственный раз был в демократической партии, больше ни в какую партию я не вступал, и 2-й раз я уже вступлю в нашу партию, которую мы с вами создаем. Уйдя из партии, я вам скажу, что я ушел в парламент. Я поступил достойно и правильно, потому что вы видите в парламенте, с одной партии уходят, в другую идут, покупают, продают, но с парламента никто не уходит. Я ушел с парламента. Я сложил мандат, я с ними пришел, я ушел от них, я сложил мандат, я вернулся к Гагаузии и начал заниматься общественным объединением Народно-патриотический союз «Девлет». Народная организация, которая всегда была с восточным вектором, потому что мы никогда не забывали, что мы православные люди, у нас очень много друзей есть в России, но несмотря на это, мы объединяли Гагаузии, неважно кто живет, в России, в Европе, в Турции, мы делали все возможное, чтобы национализма в Гагаузии не было. Поэтому, уважаемые друзья, я чуть-чуть коснулся лично своей биографии, чтобы ни в коем случае у вас не создавалось какое-то впечатление, и вы могли ответить всем. Я клянусь перед вами, перед всей Гагаузией, за нашей партией нету никого, ни одного политика из Республики Молдова. Такое никогда не было, поверьте мне. У нас сегодня нет больших финансов. Вот вы сегодня в этом зале, скажите, поднимите хоть одну руку, кому заплатили лично ему, чтобы он пришел на эту встречу? Какому делегату? Никому. 1200 человек отдали свои подписи за открытие нашей партии. Кому хоть одному заплатили? Никому. И поверьте мне, что наш гагаузский патриотизм, наш даже умеренный национализм даст возможность будущей гагаузской партии объединить каждого человека, который проживает на территории Гагаузии. Неважно, он гагауз, русский, молдаванин, цыган или еврей. Мы жители Гагаузии. Уважаемые друзья, я перейду к 2-му разделу. Зачем нам нужна эта партия? Вот я скажу сегодня, отношения между центром и Гагаузией никаких нет. Даже последняя площадка, которая была, депутаты Народного собрания, встречались с депутатом парламента, то есть межпарламентская группа, которая работала для того, чтобы задавать друг другу вопросы, хотя бы задавать. Если не решать, хотя бы эти вопросы поднимать. Даже она приостановила работу. Сегодня полностью приостановлено отношение с центральными властями и Гагаузией. Я скажу, что я встречаюсь с многими бывшими своими коллегами, депутатами. Знаете, Кишиневе смеются. Все инвестиции идут в Кишинев. Все гранты в Кишинев. Дополнительная поддержка со всех стран, все идут в Кишинев. А мы обиделись. Мы обиделись, закрылись. И те смеются, обижаются еще 20 лет, 100 лет еще обижаются. Мы вообще ничего не дадим. Это правильно? Конечно, неправильно. Поэтому сегодня нужна гагаузская партия, за которой никого нету, за которой только гагаузский народ, чтобы мы начали решать свои вопросы. Мы обязательно поднимем вопросы, вернуть налоговую, вернуть апелляционную палату, которую даже у нас забрали. Все законтрольные службы, то есть все, что было в законе о своем правом статусе, именно мы будем добиваться. Но мы дальше вернемся и к самым маленьким, вроде казалось бы, вопросам. Но от тех вопросов, которые зависят от жизни наших людей. Мы должны добиться, Министерства здравоохранения, чтобы Гагаузия имела квоту на неплановые работы, то есть без очередные операции на сердце, замена тазобедренных костей, детские операции, потому что наши люди стоят по 3-4, по полгода в очереди, когда уже эта операция не нужна, а когда проходит время, давайте платить, давайте искать деньги. Мы должны получить квоту на наш народ. Мы тоже являемся частичкой Гагаузии. А будущий парламент, я знаю, что квоты есть,
И лично я очень многим помогал, бегал для того, чтобы это было. Я вам скажу, что очень большие проблемы у нас с агрохозяйством. У нас засушливый регион. И для того, чтобы получать компенсации, для того, чтобы получать дополнительные гранты, все, единицы с Гагаузии, единицы, мы тоже должны получить свою квоту. Страна, получая дополнительные инвестиции и гранты, 5% должны оставаться в Гагаузии. Но если эти вопросы, дорогие делегаты, будут за нас решать те люди, которые имеют проблемы с кем-то, поверьте, что они не решают наши проблемы. Они еще больше проблем нам создадут. Поэтому я сегодня хочу сказать, что девиз нашей будущей партии: мы не против кого-либо, мы не против ни одной партии, но мы за Гагаузию. Хочу коснуться, немногие сейчас, когда мы собирали подписи, приглашали учредителей, задавали вопросы. Николай Рамович, наши многие люди получают сейчас компенсации от ШОРа, от исполкома. А что мы можем делать? Вас поддерживали, поддерживаем, и правильно гагаузская партия нужна, но нам нужно отказаться от этой помощи. Дорогие друзья, я отвечу на этот вопрос. Башкан Гагаузии, Евгения Гуцул. А была бы Евгения Гуцул башканом Гагаузии, если бы не наша команда, Народно-патриотический союз Девлет. Нет, не было. Мы поддержали Гуцул, потому что Дадон один раз привел Ирину Влад, который 8 лет грабил Гагаузию, а потом привел следующего. Только из этой позиции мы поддержали неизвестного человека. Евгений Гуцул, мы отдали всю полноту власти сегодня этой команде. Я не буду критиковать их, делать замечания, хвалить или ругать, но скажу, что эта команда, наши должники, они обязаны нам 4 года, не 1 год, 4 года они должны помогать жителям Гагаузии. Все, что они обещали, они должны сделать. Мы отдали им власть в надежде, что они нас не обманут. И если они сегодня выплачивают кому-то какие-то компенсации, какие-то деньги, получайте. А зачем мы отдали власть? Они должны нам это делать. Но в дальнейшем, давайте мы всю Гагаузию объединим. И как с примера я сказал, что если мы будем надеяться на кого-то, конечно, с барского стола крошечки попадают нам. Но давайте мы сами соберемся, и, уверяю вас, у нас жизнь изменится. Я скажу, что я частенько думал об этом. Шел довольно-таки тяжелый путь у меня в жизни. Моя супруга всегда говорила: Николай, оставайся дома, хватит, столько ты сделал, все, хватит. Уйди с политики, давай будем жить спокойной жизнью, как все люди. И я не знаю почему, но меня толкало идти дальше и дальше. Тот опыт, который я наработал за эти 20 лет, будучи, я уже обозначил, на всех должностях, где я работал, вот сейчас как раз этот опыт нужен для открытия Гагаузской партии. Я скажу, что не имея этого опыта, нам и пришлось бы очень тяжело. Я знаю каждого политика Республики Молдова. Я знаю многих президентов различных стран. Я очень хорошо знаю, что говорят и о чем думают молдавские политики. И я знаю, чего они боятся. Они единственного боятся единства Гагаузии. Поэтому все время 3-4 партии нас дробят разные стороны, социалисты, демократы, ШОР, коммунисты, неважно что, и мы все время ругаемся между собой. И я скажу, что будучи в парламенте, я пришел к тому, что гагаузы до конца не понимают, вот в парламенте, пока есть видеокамеры, депутаты готовы разорвать друг друга. А большие политики и обзываются. Ну как перерыв, идешь в столовую, они сидят, кушают по 100 грамм, обнимаются, все прошло. А нас, гагаузов, приходят сюда, настроят друг на друга, брат на брата, и у нас в детском садике дети не разговаривают. Мы готовы убить друг друга, потому что нам сказали. Поэтому, дорогие друзья, я еще раз останавливаюсь на том, пришло время возвращать полностью всю власть Гагаузии жителям Гагаузии. Вспомним Советский Союз. Гагаузы, тут, которые старшего поколения, все подтвердят. Неважно, где служили гагаузы. Караганда, Якутск, Владивосток, за границей, Германия, Венгрия. Если был один гагауз, знал весь полк, что в полке служит один гагауз.
Если гагауза было двое-трое, вся дивизия знала, что есть гагаузы. Правильно я говорю? Мы не стеснялись, мы не боялись, мы гордились, что мы гагаузы. Мы гордый, сильный народ. И я вам скажу, что сегодня в республике, иногда даже неудобно сказать, что ты живешь в Гагаузии. Потому что тут же, у вас резервация, вас всех купили там, вы всю власть отдали. Правду говорю? Правду говорю. Поэтому на этом нужно чуть-чуть остановиться. Уверяю вас, если мы сегодня проспим и не откроем свою партию, в ближайшее время, может полгода, может год, может 2 года, но мы потеряем свою автономию. Наши аксакалы с большим трудом получили, а мы ее просто потеряем, потому что отдали сегодня власть в Гагаузии руководить другим. Приведу один пример, прошу камрадчан не обижаться, я говорю свое мнение. Даже сейчас об этом обсуждается. Летом на день города Камрата Камрадская муниципальная власть отдала площадь в аренду кишиневским предприятиям, что провели в Камрате праздник Дня города. Это было начало. Сейчас Камрадская власть отдает столовые детских садов тоже в аренду, чтобы кишиневские пришли, готовили нашим детям кушать. Следующее что? Третье. Отдать примарию Камрата в аренду и сидеть дома, зарплату получать, потому что придут более умные. И так из Гагаузии. Давайте мы отдадим всю Гагаузию, и придут более сильные, более умные. Нет, уважаемые друзья. Мы самобытный народ, который, прежде всего, мы получили автономию. Развивать свой язык, гагаузский язык. Развивать свою культуру. Не забывать свои традиции, из чего мы вышли, кем мы являемся, и наших детей воспитывать. Только тогда оно будет правильно. Третье. Какую партию мы хотим открыть? Уважаемые друзья, конечно, если бы в стране была возможность открыть региональную партию, мы открыли бы региональную партию. Но нет такой возможности, упростили закон, что можно регистрировать республиканскую партию, имея 1000 учредителей. У нас 1200. То есть мы эту планку выполнили. Но что мы хотим? Наша партия не будет лезть в другие районы. Мы будем заниматься территорией Гагаузии. Со всеми проблемами Гагаузии, которые у нас есть. Мы создадим 26 первичных организаций во всех населенных пунктах Гагаузии. Мы откроем нашу организацию в Кишиневе, потому что есть община гагаузов в Кишиневе. Там много гагаузов есть. Мы откроем нашу первичную организацию в Приднестровье, потому что там много наших гагаузов. Мы откроем нашу организацию в Москве, в Истамбуле и одних из стран Европы. Многие говорят, что это будет Германия, что там больше гагаузов. Изучим. Мы сделаем все возможное для того, чтобы объединять каждого жителя, который живет в этих населенных пунктах, в этих странах, которые есть. Наша команда, я скажу, что сделает все для того, чтобы объединить Гагаузию. Цели победы Гагаузской партии. Дорогие друзья, сегодня наши оппоненты, даже бывшие наши друзья, которых мы считали близкими друзьями, говорят, у них ничего не получится, в парламент они не попадут, они попытаются что-то делать, и потом они уйдут. Это обманчиво и неправильно. Я вам скажу, что наша команда сегодня выбрала свой путь идти вперед, и мы ставим перед собой 5 лет для того, чтобы прийти полностью к власти во все структуры и в дальнейшем, благодаря Гагаузии, решать и многие вопросы Республики Молдова. Потому что мы, гагаузы, которые имеем очень близкие отношения одной крови Турции, мы очень связаны с Россией, у нас есть очень много друзей в других странах. Я скажу, что Гагаузия должна играть большую роль в политике государства Республики Молдова. Мы пример возьмем с соседней стороны, с Румынии. Я вам скажу, что там есть венгры, Трансильвания. И я скажу, что венгерская партия всегда в парламенте Румынии. И я скажу, что именно они, когда румынские 2 партии ругаются между собой, на какой стороне они, там и победа, там и премьер-министр, председатель парламента и президент. И Гагаузия должна занять такое же место у нас в политике Республики Молдова. Но для этого мы должны каждого человека, каждого жителя республики объединить. Поэтому наш путь победы есть. И мы его начали с сегодняшнего дня. Если взять сегодня жителей Гагаузии, в Гагаузии сегодня проживает 150 000 человек. На выборы выходит 60-70. Для того, чтобы пройти парламентский рубеж, это 75 000 голосов.
То есть у нас очень много людей, которые не выходят на выборы. Но очень много людей, которые находятся, я уже сказал, в зарубежье, с которыми мы должны работать. А самое главное, мы ведь сегодня никуда не спешим. Мы просто хотим вернуть власть Гагаузии жителям Гагаузии. Это пускай думают другие республиканские партии, которые вкладывают в Гагаузии десятки миллионов евро, они покупают всех, и если они не получат у нас 90, 80 и чуть ли 100%, они сами от нас уйдут. Поэтому мы брали путь шаг за шагом идти вперед. Идем на парламент, зарегистрируемся, идем на парламентские выборы. Берем 2%, 3%, неважно, 5% нужно, чтобы пройти. А кто знает, а вдруг гагаузы сделают сюрприз для всего мира, объединятся в одно целое и пройдут с первых же выборов в парламент. И на это тоже можно надеяться. Но даже если мы не проходим парламент, я вам скажу, что мы приняли решение ни с кем не объединяться, не отдавать наши голоса, не начинать, как говорится, покупать, продаваться. Ни в коем случае. Сколько взяли, столько вот взяли. Дальше осенью парламентские выборы. Уверяю вас, если раньше у нас в Народном собрании много было независимых депутатов, которые люди поддерживали, и они выбирались, уверяю вас, если мы не создадим сегодня гагаузскую партию, то на следующих выборах в Народном собрании будет 90% от той партии, которая имеет власть и деньги. Всех купят с потрохами. И мы потеряем, и это будет первый шаг потери Гагаузии, потому что центр этого не допустит. Поэтому мы сегодня, создавая нашу партию, решаем все вопросы. Мы хотим сохранить Гагаузию и руководить Гагаузией, чтобы нами не руководители. Только партия сможет отстоять и поддержать, и наши депутаты смогут выиграть. Поэтому в каждом населенном пункте, даже если в тех населенных пунктах, где наша организация будет чуть-чуть слабее, в любом случае, в каждом населенном пункте мы будем выдвигать депутата Народного собрания и начинать работать. Даже если мы проиграем каких-то населенных пунктов, мы усилим команду. Следующие выборы, работая с нашей командой, примарские выборы, мы уже более сильные. Сделаем все возможное выдвинуть тоже все 26 населенных наших примаров, наших советников. Башканские выборы, тоже наш кандидат. Мы сделаем все возможное, чтобы все наши лидеры поняли, что дальнейший путь, если они хотят идти в политику, они должны проходить через гагаузскую партию и, будучи в Народном собрании, примарами, башканами, отчитываться перед жителями Гагаузии. Сегодня, что такое отчет, забыли все. Главное попасть в то кресло, занять его, а дальше делай, что хочешь. Поэтому, уважаемые делегаты, цель будущей партии поставлена, и это цель, которая даст возможность действительно решать вопросы и идти во власть. Получив осенью, пройдем парламент, значит, сразу будет 5 депутатов от Гагаузии, которые будут решать только гагаузские вопросы. Значит, парламентские выборы, Народное собрание. Не важно, сколько у нас депутатов будет, но в Народном собрании мы уже будем присутствовать, 100% что будем присутствовать. 5, 10, 15, неважно. То есть у нас уже будут определенные люди, которые будут на каких-то должностях, кто-то появляется админресурс. Примарские выборы, обязательно у нас будут все примары. Только шаг за шагом мы сможем объединить, усилить команду. Поверьте и дайте нам время. И я уверяю вас, через 5 лет вы увидите, какая гагаузская партия будет, с которой будет считаться и все жители Гагаузии, и вся Республика Молдова. Потому что тот путь, который мы избрали, сегодня очень многие политики приветствуют. Я разговаривал с многими в Гагаузии, те, которые сегодня в первые ряды не вступили, но при этом поддерживают. Даже те люди, которые меня десятки лет не поддерживали, сегодня говорят: Николай Иванович, мы тогда считали, что вы были неправы, а вот сейчас у вас путь правильный. Поэтому вот вы начинайте, создавайте съезд, и если у вас получится его зарегистрировать, уверяю вас, что мы будем рядом. И таких много. Очень много предпринимателей, очень много людей, которые сегодня находятся на должностях. Вы знаете, я тоже родитель, у меня тоже дети есть, я отлично понимаю наших людей. Как мне Николай Иванович, пойдет сын, дочка, завтра с работы выгонят. Пойду сам, я рядовой водитель, завтра с работы выгонят. Поэтому мы постарались сегодня в делегаты включить тех людей, с которыми не было проблем. Да, но сегодня мы могли из 1200 пригласить сегодня 500, 600, 700, забить этот зал.
Сегодня не было у нас цели забивать людьми этот зал. Цель была сегодня пригласить наших конкретно делегатов, которые должны будут принимать наши все программные документы. Поэтому сегодня я благодарю еще раз вас. Последнее. Победа Гагаузской партии. Уважаемые друзья, я чуть коснулся этого вопроса. Победа Гагаузской партии может быть только тогда, когда мы будем услышаны не только в Гагаузии, но и в Кишиневе, в Приднестровье, в России, Турции, в Европе. Для этого я сказал, что мы создадим наши первичные организации. Для этого мы будем выезжать. Мы создадим себе картотеку, и практически каждый человек, который является выходцем с Гагаузии, мы возьмем на учет. Для того, чтобы знать каждого человека. И уверяю вас, что именно благодаря тому, что мы начнем работать с нашими земляками, мы получим очень дополнительно много инвестиций. Есть наших очень много земляков, которые создали большие предприятия, бизнес, но они оторвались от дома. А вот с некоторыми с России вот созванивали, говорят, вы там вообще все продались, о чем с вами говорить. Мы должны вернуть свое доброе имя. Вернуть то, что я говорил, что в Союзе один гагауз знает полк, два гагауза знают визия. 100 тысяч гагаузов должен весь мир знать, что есть гагаузы, которых невозможно купить, невозможно, как говорится, победить. Тогда, уверяю вас, что у нас все получится. Идя по этому пути, есть победа. Я скажу, что мы начнем, мы специально сделаем отдел, который будет заниматься законотворчеством, и мы начнем работать. Вот я привел пример Румынии и венгров. Я скажу, что они не смогли добиться, чтобы была автономия. Они создали партию, определенный процент барьер проходит, входит в парламент. Но если они не проходят в парламент, тут же срабатывает другой закон. Они имеют квоту, то есть они всегда в парламенте. И мы этот вопрос тоже подняли на уровне руководства страны. Гагаузия должна получить свою квоту. Идем, партия, парламент, набрали 5%, наши 5 депутатов прошли. Не прошли, мы должны иметь квоту на количество людей. И мы будем бороться, мы будем выходить, решать. Поверьте, уважаемые друзья, победа в том будет, когда в нашем зале, на наших мероприятиях вернутся послы, вернутся международные организации, инвесторы. Вы посмотрите, во что сегодня Гагаузия превратилась. Неважно, это городской праздник или праздник региональный, нету никого. Ни один посол не приезжает. Ни российский, ни турецкий, ни европейский, ни важно какой. Никто не приезжает. Гагаузия сегодня, как все говорят, сегодня именно регион, захваченный регион. Захваченный регион, все от нас отвернулись. Мы были недавно в Турции на конференции очень серьезной, где были представители турецкой делегации, и я вам скажу, что они нам говорят, мы ведь столько вам помогали, а почему вы от нас отворачиваетесь? Я говорю, как мы отворачиваемся? А почему вы сегодня ведете такую политику, что вы отдаете Гагаузии, править Гагаузии кому-либо? Поэтому, уважаемые друзья, я заканчиваю свое выступление. Я очень хотел сегодня достучаться до каждого, чтобы вы не просто слушали, а слышали меня. Потому что, поверьте, эта партия, которую мы создаем сегодня, это не партия Дудова. Это партия, которую никто никогда не продаст. Это партия, которая сегодня будет иметь руководителей, но усиливаясь появлениями новых молодых лидеров, естественно, что будем учить, обучать и двигать дальше, находиться рядом. Это большой путь. Я уверен, что этот день останется в истории Гагаузии календарем красным, что именно в этот день мы сегодня проголосуем за открытие нашей партии, которая в дальнейшем решит все проблемы, которые у нас есть. Спасибо вам. Спасибо, Николай Карманович. Слово предоставляется Крылчик Иван Федоровичу. Уважаемые делегаты, добрый день. Я с большой радостью приветствую всех вас. В каждом из вас именно при встречах, при сборе подписей, поддержки. И я чувствовал именно ту частичку патриотизма, ту частичку Гагаузии, которая живет в каждом из вас.
Это меня очень сильно радует. И на зло всем нашим недругам у нас получается то, что чего не хотят наши недруги, а мы хотим сделать крепкую свою Гагаузию. Гагаузию, которая будет думать и заботиться о своих жителях, и не будет ходить, как говорил Николай Харламович, за кем-то собирать крохи. Мы на самом деле гордый народ, трудолюбивый народ, который можем сами себя накормить, прокормить и еще стать очень-очень богатыми. То есть развивать свою экономику, свой язык, свою культуру и тому прочее. Поэтому сегодня, слыша вот такие не очень лицеприятные слова в наш адрес, да уже именно в наш адрес, потому что вот мы как-то вот собрались и решили, потому что мы понимаем прекрасно, что нашей Гагаузии не станет, если нас не будет. Мы должны стать именно щитом нашей Гагаузии. И наша партия с таким же и названием, Гагаузская Халк партия, который говорит о том, что жители автономии это народ, и мы, партия, щит этого народа, щит этой Гагаузии. Каждый из вас, каждый член партии, каждый делегат, мы, каждая крупинка нашего щита. Поэтому, тем более, если мы завтра, послезавтра, через год, через два сумеем вытеснить все молдавские партии с территории автономии, вы представьте себе, какой мощный щит будет охранять нашу Гагаузию и наш народ. Вот этого самое больше не хотят, начиная с центра и все республиканские молдавские партии. На протяжении 30 лет мы поддерживали, кого только не поддерживали, и коммунистов, и социалистов, и демократов, и ПАС, и все мы поддерживали. Вы посмотрите, что ни в одной молдавской партии нет места для Гагаузии. Ни в одной нет такой партии в Республике Молдова, в которой было бы место для гагаузской автономии. Вот чисто поэтому нам с ними не по пути. 30-летняя практика показала, что 30 лет нас использовали, обманывали, и мы наивно им доверялись. Но все, хватит, стоп. У нас есть своя жизнь, у нас есть своя автономия, у нас есть свой народ. И только мы сможем себя беречь. Только мы сможем стать защитой сами себе. Вот пришел тот момент, когда вот мы сегодня, на самом деле это будет очень знаменательно, как сказал Николай Дудогла, что это первая гагаузская партия на территории Республики Молдова. Первая единственная партия, гагаузская. Я думаю, нам ее зарегистрируют. Конечно, я очень сильно на это надеюсь. Такой партии за 30 лет никогда не было. Вот она и рождается сегодня, благодаря всем нам. Еще раз я вас всех благодарю. Вам большое спасибо. Слово предоставляется Икизе Ивану Ильичу, руководитель молодежной организации Гагаузии. Добрый день, уважаемые делегаты. Я очень рад вас всех приветствовать сегодня. Я благодарен вам за то, что вы поддерживаете нас, потому что без поддержки людей партия никак не сможет открыть. И мы постараемся сделать все, что в ваших и в наших интересах. Мы готовы вас представлять в дальнейшем и будем работать. Я как лидер молодежи, как молодежь, хочу вам сказать, что партия, которую мы открываем, и идея, которая у нас зарождается, это очень правильное решение.
потому что мы, молодежь, не имеем представления, что нам дальше делать. Все собираются уезжать, как пел Петр Петкович, я гагауз, и я все время думаю о том, чтобы хочу вернуться домой. Но давайте будем думать не о том, чтобы вернуться домой, а работать так тут, чтобы нам не приходилось уезжать, чтобы возвращаться. И если нам будет где работать, мы будем здесь жить. Наша партия будет работать над тем, чтобы молодежь развивалась, чтобы все оставались дома и чтобы было что делать, чем заниматься. Я рад, что вы нас поддерживаете, и мы будем работать. Спасибо, Ваня. Слово предоставляется Терпис Николаю Петровичу. Дорогие друзья, этого дня я ждал 30 лет. Я, как один из основателей Гагаузской республики, Гагаузской автономии, всегда мечтал об этом. Я вспоминаю те далекие годы, когда наш народ заявил о своем самоопределении, о приобретении своей государственности. Это был нелегкий путь с начала 1988 года. Переговорный процесс прошел по 1994 год. Я участник всех этих переговорных процессов. Я в то время был один из разработчиков проекта закона по особому праву статуса Гагаузии, Гагаузии. В то время был я зампредседателя парламентской комиссии. Это нелегкий путь был. Мы по всему миру ходили, просили, чтобы нас мир признал, что мы тоже народ, имеем такие же права, как и все народы мира. Я вспоминаю, как этот проект закона проходил экспертизу во всех международных организациях, потому что этим я занимался. Но мы смогли убедить международные организации, что мы народ, имеем право на свое самоопределение и иметь свою государственность. Мы его получили. Дальше. Для чего мы хотели стать хозяевами своей судьбы? Жить по своим возможностям. Создать нормальные, привлекательные условия, как сказал Иван Ильич, для молодежи. Не смогли. И сегодня, в течение 30 лет, которые мы отметили 23 декабря в прошлом году, мы подчеркиваем и обращаем ваше внимание и всего нашего народа, что за эти 30 лет мы так и не смогли занять свое достойное место в конституционном и правовом поле Республики Молдова. Почему? Потому что мы не имели такую политическую возможность. Потому что мы не интегрированы во властные структуры Республики Молдова. Как было сказано Николаем Харламовичем, мы должны иметь 5%. Начиная от президентского аппарата, парламента, правительства, всех министерств, ведомств, во всех силовых структурах, Генеральная прокуратура, МВД, СИП и в том числе Министерство иностранных дел. Во всех посольствах должны быть наши представители. Тогда мы сумеем реализовать свое право, как написано в законе, статья 12, пункт 3. Что Гагаузия участвует в формировании внутренней и внешней политики Республики Молдова. Где мы? Нигде. Поэтому сегодня, как было сказано Николаем Харламовичем, что мы подошли к этому дню, провели ряд мероприятий, изучили мнение наших людей, получили одобрение, и поэтому сегодня буквально гордимся этим, что вы являетесь сегодня в авангарде. Вы сегодня являетесь инициаторами, вы сегодня являетесь локомотивом. Это очень важно, как было в свое время в Гагаузском алфавите далекие 90-е годы. Я верю, я человек-оптимист, что мы сумеем открыть душу, глаза нашему народу, помочь ему правильно сориентироваться и реализовать свое право. Ведь, по сути дела, если мы добьемся своей квоты во всех структурах власти Республики Молдова, мы сумеем реализовать себя как народ. У меня всегда была мечта.
Я с первого созыва Народного собрания, тогда я был председателем комиссии по внешним связям, еще тогда я добивался, чтобы наша молодежь заняла свое достойное место. Я тогда еще предлагал, чтобы мы приняли программу подготовки национальных кадров, что у нас очень много талантливых, одаренных детей в школах обучаются в каждом населенном пункте, что мы их направляли на учебу по всем направлениям нашей жизни, что мы их закрепляли здесь, в Гагаузии, создавали им привлекательные, приемлемые условия, чтобы они не уезжали за пределы нашего государства, в том числе и Гагаузии, чтобы они здесь созидали, чтобы они здесь себя реализовали. Я верю в это, как было сказано Николаем Харламовичем, что мы сумеем все-таки эту программу создать, утвердить и его реализовать, чтобы наша молодежь была действительно флагманом, ведь за ними будущее и Гагаузии. Я думаю, что в последующем на наших форумах в зале будет больше половины молодого поколения, потому что они должны этому быть готовы, взять эстафету, флаг в руки и двигаться вперед. Сегодня, уважаемые делегаты, сегодня я вам искренне заявляю, полнотой ответственности, что мы сегодня вместе с вами открываем новую страницу в истории нашего народа. Мы сегодня являемся инициаторами этого. Если мы сумеем объединить наш народ, как это было в 90-е годы, я вас уверяю, нас будут поддерживать и международные организации, я с ними сегодня работаю еще. Они ждут от нас этого, они нам и в лицо говорят. На нас не обижайтесь, мы вас всегда поддерживали и будем поддерживать. Только объединить свои здоровые силы и двигайтесь вперед. Спасибо. Слово предоставляется Людмила Павловна Горошко. Добрый день, уважаемые участники съезда. Я не буду столь многословна, как предыдущие ораторы, но я хочу остановиться на одном моменте. Сегодня я представляю родных, близких, друзей, коллег, которые приехали со мной из Чедолунги, нас 20 человек. Это люди различного возраста, это люди различного опыта, это люди различной судьбы, различного направления социального характера. Но нас всех объединяет одно. Мы живем в Молдове, мы живем в Гагаузии. С 2000 года по 2008 год я была первым секретарем Чедолунского райкома партии от партии коммунистов. Да, действительно, Николай Харламович, вы правы. Правы в том, что мы всегда решали проблемы целиком всей Молдовы. Но никогда не заостряли внимание на чисто гагаузских проблемах. Нам говорили, вы представители коммунистической партии Молдовы. И я очень рада, потому что проживаю здесь уже более 55 лет, что наконец-то у нас в Гагаузии будет та партия, будет та сила, которая объединит нас всех, независимо от национального признака, социального признака и так далее. Нам нужна такая сила, которая поведет нас и отстоит на сегодня нашу Гагаузию. Здесь родились дети, внуки, они работают, здесь живут. И мы хотим, чтобы они жили под мирным небом. Мы хотим, чтобы они знали, что у них есть та сила, к которой они могут обратиться, ибо они ее поддержат. Поэтому я действительно благодарю тех, кто сегодня со мной приехал. И хочу сказать, пока свободою горим, пока сердца для чести живы, мой друг, отчизне посвятим души прекрасные порывы. Уважаемые друзья, у Людмилы Павловны день рождения завтра, но мы это сделаем сегодня. Поздравим Людмилу Павловну, пожелаем самое главное здоровья, здоровья, здоровья. И знаете, что Гагаузская партия, Гагаузская Халк партия все рядышком с вами. Уважаемые делегаты, по второму вопросу. Уважаемые коллеги, нам надо проголосовать. У нас первый вопрос – утверждение нашей партии. Ставлю на голосование. Кто за? Опустите. Кто против? Кто воздержался?
единогласно принимается. Спасибо, друзья. Большое спасибо. Мы проголосовали за открытие Гагаузской народной партии Гагауз Халк партии Партиду Попору Гагауз. С этого дня мы начинаем подготовку регистрации. Я уверен, что нам удастся зарегистрировать нашу партию. Для этого, если понадобится, мы пойдем во все международные организации, все посольства, поднимем всю Гагаузию, вместе пойдем в руководство страны, но мы это добьемся. Спасибо вам! По второму вопросу выступает Николай Петрович Терпис об утверждении списка учредителей политической партии Гагауз Халк партии. Пожалуйста. Дорогие друзья, я с вами сегодня хочу поделиться, какая была проведена работа по подготовке для учреждения нашей партии. Протокол номер 1. Учредительное собрание политической партии Республики Молдова Гагауз Халк партии. Это было 19 января этого года в Камраке. В собрании приняли участие Дудогло Николай Харлампович, Кыльчик Иван Федорович, Икизе Иван Ильич, Телькис Николай Петрович, Харламенко Анна Харлампьевна, Кингеля Николай Георгиевич, Братан Андрей Георгиевич, Мавроди Петр Георгиевич. По этому вопросу слово у нас на заседании взял Николай Харламович Дудогло, который внес предложение обсудить ниже следующие вопросы. Выборы председателя собрания и секретаря, о создании организационного комитета по сбору подписей членов политической партии Гагауз Халк партии. Он был председателем собрания, я был секретарем. Обсудили, приняли, все единогласно. По первому вопросу тогда выступил Кыльчик Иван Федорович, который предложил избрать председателя Николая Харламповича, меня секретарем. Предложение было поддержано всеми. По второму вопросу выступил Кыльчик Иван Федорович, который отметил, что за 30 лет существования АТО Гагаузия не была создана Гагаузская партия. За этот период молдавские политические партии, которые избирались во властные структуры Республики Молдова, не представляли интересы гагаузской автономии. Кыльчик Иван Федорович внес предложение о востребованности и целесообразности создания политической партии Гагауз Халк партии. Далее выступили Анна Харлампьевна, которая поддержала идею Ивана Федоровича о создании политической партии. Выступил и я тоже поддержал эту идею, потому что это очень важно, востребовано, нужно, настало время. Создав свою политическую партию, Гагаузия сможет активно участвовать в политической жизни Республики Молдова и отстаивать свои права и полномочия. По третьему вопросу выступил Мавроди Петр Георгиевич, который внес предложение о создании организационного комитета по сбору заявлений в партию Гагауз Халк партии. И подготовку документа для регистрации нашей партии. Туда вошли Дудогло Николай Харлампович, Кыльчик Иван Федорович, Икизе Иван Ильич, Телькис Николай Петрович, Харламенко Анна Харлампьевна, Кингелян Николай Георгиевич, Братан Анна Георгиевна, Андрей Георгиевич и Мавроди Петр Георгиевич. Руководителем организационного комитета назначен Дудогло Николай Харлампович, который организовал эту большую работу. Во всех населенных пунктах была проведена эта работа и собрана, уже было сказано, 1200 с чем-то подписей. Это и вы являетесь учредителями. Есть предложение, Николай Иванович, это протокол утвердить? Чуть 203. Да, 203. Поставь на голосование. Ставим на голосование протокол номер 1. Кто поддерживает? Прошу поднять мандат. Кто против? Кто воздержался? Единогласно. Второй вопрос на заседании было об созыве учредительного съезда по созданию политической партии Гагауз Халк партии. То, о чем мы сегодня здесь и обсуждаем. Это было 20 января этого года. На заседании приняли участие те же люди, которые в своем выступлении Николай Харламович внес предложение включить в повестку дня заседания о созыве учредительного съезда по созданию политической партии Гагауз Халк партии. Повестка дня.
О назначении даты, это сегодняшняя, 25 января этого года. От списки учредителей политической партии, Гагаузской партии, от списки делегатов съезда, об уставе партии, о программе партии, об избрании руководства партии. По первому вопросу выступил Николай Харлампьевич, внес это предложение, и мы его поддержали. По второму вопросу выступил Кылычев Иван Федорович, который внес предложение внести на съезд список учредителей на утверждение в количестве, как уже было сегодня сказано, 1203 человека. За внесенные предложения также все проголосовали. По третьему вопросу выступил Тимпес Николай Петрович, который внес предложение определить из числа учредителей делегатов съезда в количестве 241 делегата. Сегодня у нас присутствует, как было заявлено, по сведениям регистрационной комиссии 250 делегатов. По третьему вопросу, так, дальше. По пятому вопросу, по четвертому, по третьему вопросу выступили Анна Харлампьевна и все Иван Ильич, Иван Федорович. Поэтому все эти вопросы обсуждены в такой форме, какой они должны быть. Буквально по ним принято решение. И я думаю, что сегодня Николаю Харлампьевичу надо будет буквально эти результаты утвердить. Маленькая поправка, 30-20 человек, да? Да. Я извиняюсь. Прошу, кто за, проголосовать. Кто против? Кто воздержался? Единогласно. Третий вопрос. Вот так. Утверждение устава политической партии Гагаузской партии. Приглашается Терпис Николай Петрович. Дорогие друзья, устав и программа, они очень обширные, объемистые. Я предлагаю сегодня, Николай Харлампьевич, основные моменты тезисные. Поддерживаем? Устав политической партии Гагаузской партии. Первый раздел – это общее положение. Второй – принципы деятельности политической партии. Третий – цели и задачи политической партии. Четвертый раздел – члены политической партии, их права и обязанности. Пятый раздел – руководящие контрольные органы политической партии. Структура управления. Съезд – высший руководящий орган, который созывается не реже одного раза в год. Неочередные съезды созываются при необходимости по инициативе Национального совета политической партии. Исключительные компетенции съезда. Определение, рассмотрение и утверждение основных направлений деятельности политической партии и его программ. Внесение изменений и дополнений в устав. Избрание сроком на 5 лет председателя, заместителя и генерального секретаря партии. И ревизионной комиссии. Утверждение отчетов Национального совета политической партии, председателя ревизионной комиссии. Утверждение состава Национального совета. Утверждение состава политического совета. Председатель политической партии является одновременно председателем Национального совета и политического совета политической партии. Съезд правомочен, если на нем присутствует более половины делегатов, избранных первичными организациями населенных пунктов. Решение принимается простым большинством голосов, присутствующих на съезде. Основные функции Национального совета политической партии. Национальный совет политической партии является координационным органом между съездами, который избирается съездом на срок 5 лет, простым большинством голосов делегатов. Разрабатывает стратегию и программу деятельности политической партии и вносит их на рассмотрение съезда. Вносит инициативу по необходимости изменений и дополнений устава политической партии. Обеспечит выполнение решения съезда политической партии. Готовит повестки дня съезда. Устанавливает квоты делегатов съезда. Полномочия председателя Национального совета. Созывает заседания Национального совета. Организует выполнение его решений. Руководит его деятельностью. Представляет политическую партию в государственных, общественных, международных и других организациях. Заключает от имени политической партии договора и соглашения. Открывает и закрывает расчетные счета в банках, выдает доверенности, подписывает финансовые документы, осуществляет иные полномочия в интересах политической партии. Для осуществления текущей деятельности политической партии может создаваться штатный аппарат для организационной, хозяйственной и иной работы.
Этот штат утверждается политсоветом. Контроль над финансово-хозяйственной деятельностью политической партии осуществляет контрольно-ревизионная комиссия, которая также избирается сроком на 5 лет. Контрольно-ревизионная комиссия контролирует соблюдение устава политической партии, правильность и целесообразность расходования денежных средств, организацию учета и отчетности, выполнение решений руководящих органов политической партии. Ревизионная комиссия избирает своего председателя, который подотчетен съезду партии. Политический совет является постоянно действующим и руководящим органом политической партии, который созывается не реже, чем 1 раз в месяц, организует работу по выполнению решений съезда и Национального совета партии, распоряжается имуществом и средствами политической партии, утверждает смету расходов партии, принимает в состав политической партии новых членов, организует и проводит мероприятия, встречи, поездки и так далее. Первичные организации. Они создаются инициативной группой на местах не менее 10 человек. Условия и порядок приема в члены первичной организации. Председатели первичной организации избираются на год. Полномочия первичной организации обеспечивают выполнение решений вышестоящих органов политической партии. Далее, 8 раздел – это имущество и средства партии, как они формируются. 9 раздел – реорганизация и роскошь политической партии. 10 – принятие изменений и дополнения устава. И последний раздел, 11 – заключительные положения. Спасибо. Ставим на голосование за утверждение. Кто за, прошу поднять мандаты. Кто против? Кто воздержался? Единогласно. Спасибо. Последующий вопрос также уступает Николай Петрович Терпись для утверждения программы политической партии. Точно так же, я тезисно, пожалуйста. Программа политической партии Гагаузскал партии за достойное место Гагаузии в конституционном и правовом поле Республики Молдова, в международном сообществе, за полноправное и полноценное участие Гагаузии в формировании внутренней и внешней политики Республики Молдова, за возрождение нашей Гагаузии. Политическая партия Гагаузскал партии – это политическая организация, созданная путем добровольного объединения граждан Республики Молдова, исповедующих общие политические интересы, идеалы и ценности. Партия создана с целью участия граждан Республики Молдова, проживающих в частности в Гагаузии, солидарных с целями и задачами партии, политической жизни общества посредством выражения их политической воли для активного участия в политической жизни Республики Молдова и Гагаузии, в том числе в политических акциях, выборах и референдумах, а также в целях представления интересов граждан в органах государственной власти и органах местного самоуправления. Партия осуществляет свою деятельность на всей территории Республики Молдова в соответствии с нормами Конституции Республики Молдова, национальным законодательством, а также на основании своей программы и устава. Мы, члены политической партии Республики Молдова Гагаузскал партии, признаем свою ответственность за будущее Гагаузии и нашей страны по ее обустройству как суверенного, независимого, нейтрального, социально ориентированного государства. Осознаем, что изменить ситуацию в стране возможно только при создании честных отношений между политической партией и народом, продуманным планом политического и административного устройства, создание точек социально-экономического развития страны и гагаузской автономии. Основным принципом справедливого социального государства будет честное, ответственное, солидарное управление, создание обеспеченной достойной жизни гражданам и строительство гармоничного общества с традиционными семейными устоями. С учетом реальной ситуации в Республике Молдова на повестку дня ставится вопрос ответственности политических организаций за призывы и их обещания. Программа политической партии Халк Партисы, она объемистая и многогранная. Она предусматривает сохранение Гагаузии и защиту его политико-правового статуса, активное участие Гагаузии в формировании внутренней и внешней политики Республики Молдова, пропорциональной интеграции Гагаузии во все властные структуры Республики Молдова, для полноправного и полноценного участия во всех процессах страны и в целях защиты и отстаивания интересов Гагаузии. Политическая партия Гагаузскал партии за ответственную, честную политику строительства справедливого социально ориентированного государства,
за развитие Гагаузии во всех направлениях, социальную защиту населения, сохранение национальной идентичности и культуры, защита Гагауза на национальном и международном уровне, продвижение интересов Гагаузии в центральных органах власти страны, традиционные семейные ценности, новую молодежную политику, подготовку национальных кадров и их закрепление в Гагаузии, памятуя о том, что за ними достойное будущее Гагаузии. Укрепление связи с гагаузской диаспорой в других странах мира, участие в международных форумах в интересах Гагаузии, повышение прозрачности власти и активное участие граждан в управлении Гагаузией страны, проведение общественных консультаций с народом по жизненно важным вопросам, укрепление гражданского общества и развитие инициативы снизу вверх, разработку программ для интегрирования молодежи в структуры власти Гагаузии в государственные, экономические и социальные сферы деятельности государства, консолидации здоровых сил интеллектуальных, истинно патриотических сил народа Гагаузии для защиты, отстаивания и реализации его конституционных и законных прав и полномочий в соответствии с Конституцией Республики Молдова, уложением основным законом Гагаузии, законом о особом правовом статусе Гагаузии и Гагаузии, приведение во властные структуры Гагаузии достойных, преданных, профессионально подготовленных кадров, истинных патриотов народа Гагаузии, готовы брать на себя полноту ответственности за судьбу народа Гагаузии. Все мы должны помнить, что в единстве, сплоченности народа Гагаузии, его сила и достойное будущее. Спасибо, Николай Петрович. Для утверждения прошу, пожалуйста, голосовать. Кто за? Кто против? Кто воздержался? Спасибо. Единогласно. По следующему вопросу, символика. По следующему вопросу также выступит Николай Петрович для утверждения символики. Уважаемые друзья, перед вами и у вас в руках мандат. Это предлагается вам утвердить сегодня нашу символику. Я думаю, что это одобряется. Это символика нашей, сегодня, которую мы возражаем, партии. Кто за, прошу голосовать. Кто против? Кто воздержался? Спасибо, принимается единогласно. Избрание Национального совета политической партии Гагаузской Халк партии приглашается на трибуну Икизли Иван Федорович. Пожалуйста. Прошу прощения. Ключик Иван Федорович. Уважаемые делегаты, хочу вас ознакомить с политсоветом Гагаузской народной партии. В нее входят Дудоко Николай Харлампьевич, Ключик Иван Федорович, Тельпис Николай Петрович, Икизли Иван, Харламенко Анна Харлампьевна, Киндигилян Николай Георгиевич, Марвати Петр Георгиевич, Тамбараш Олег Георгиевич, Горошко Людмила Павловна. Я прошу вас проголосовать, кто поддерживает это. Кто за? Кто против? Кто воздержался? Единогласно. Большое вам спасибо. И довожу до вашего сведения сразу Национальный совет. В Национальный совет входят Дудоко Николай Харлампьевич, Терпис Николай Петрович, Ключик Иван Федорович, Кизли Иван, Харламенко Анна Харлампьевна, Марвади Петр Георгиевич, Тапараш Олег Вулканеште, Горошко Людмила Павловна Чадерлунга, Чоп Василий Камрад, Кара Георгий Петрович Камрад, Железова Галина Камрад, Полукчу Мария Камрад, Баба Василий Камрад, Герчогу Иван Камрад, Кара Иван Семен Камрад, Вальков Михаил Камрад, Метеогла Дмитрий Камрад, Метеогла Григорий Камрад, Борис Гуцу Камрад. Ребята, Каранжак Федор Камрад, Грек Надежда Георгиевна Авдарма, Сары Михаил Бешалма, Марин Федор Дезгинжа, Ярсебаш Иордан Кангас, Заяц Андрей Котовская, Душков Иосиф и Топал Анна Тафера Понтивка, Зотович Илья Чакмайдан,
Терпис Илья Баурчи, Кара Николай Бежгиос, Терзи Иван Камрат, Узун Алла Казаклия, Ташокро Николай Киретлунга, Янак Николай Владимирович Тамай, Драгнев Степан Итулия. Так. Перчемли Демьян Николаевич Чешмикёй, Янулов Анатолий Карбалия, братан Андрей Вулканешты и Сукман Федор. Так, Федор Сафронович. И я прошу вас, кто согласен с этим списком, прошу проголосовать. Кто за? Кто против? Кто воздержался? Единогласно. Большое спасибо. Дорогие друзья, мы подошли к 9-му вопросу избрания председателя политической партии Гагаузской Халк Партии. Это очень ответственный момент, но я себе позволю взять на себя ответственность от вашего имени. Сегодня, я думаю, что вы все поддержите, предлагается кандидатура Дудова Николая Харлампьевича. Голосование. С Николаем Харлампьевичем я уже более 20 лет рядом. Знаю его как прекрасного человека, порядочного человека, настоящего патриота нашего народа. Он настоящий народник. Он же сам говорил о своей биографии, где он трудился, как он трудился, мы знаем. Будучи депутатом парламента, 3 созыва в Народном собрании, вообще 3-й созыв он буквально, примаром был 3 созыва. То есть человек показал себя как организатора, современного руководителя. И тем более мы с ним создавали, вы все помните, новую Гагаузию 6 февраля 2010 года. Какая массовая эта организация была, почти около 20 тысяч членов этой организации было. Затем мы формировали, создали буквально новую организацию. Народно-политический союз Гагаузии 9 лет в 2018 году, 11 августа. Вы тоже помните эту нашу деятельность вместе. Поэтому я предлагаю сегодня голосовать за кандидатуру Николая Харлампьевича. Ставлю на голосование. Кто за? Опустите. Кто против? Кто поддержался? Спасибо. Николай Харлампьевич, мы вас поздравляем и желаем вам добра еще. Удачи вам. Кто представляется Николаю Харлампьевичу? Уважаемые делегаты, большое спасибо. Знаете, мне выбирали и депутаты, и примары, но я вам скажу, что сегодня наверняка тот день, где я внутренне уже чувствую, что прожита жизнь, очень много сделано, но я не успел сделать все то, что в жизни хотел. Поэтому, открывая Гагаузскую партию, дав согласие на руководителя, я уверяю вас, я сегодня человек, который прошел очень много, был на разных должностях, не самый бедный человек, уверяю вас, что я иду на эту должность не для того, чтобы зарабатывать деньги, кого-то предавать, а тем более свою родину. Все вы понимаете, что мне 58 лет, и все мы понимаем, что в этом возрасте человек уже не думает о ноже, а думает о своем, как говорится, или Эридорда, как сделать все возможное, чтобы ни в коем случае не грешить и сделать все возможное, что осталось после тебя. Я очень хочу и сделать для этого все возможное и невозможное. Отдам все свои силы вместе с вами, вместе с теми людьми, которые сегодня утвердились, Политсовет, Национальный совет, которые будут руководить первичной организацией, сделать все возможное. О тех вещах, которые я сегодня говорил, что она воплотила жизнь. Поверьте, дайте нам время. Ни в коем случае. Уберите сплетни, уберите грязь. Всю жизнь меня пачкали. После начала каких-то выборов. Выборы проходили, через полгода говорили, нас обманули, оказывается, Дудогу прав. И так прошло десятки лет. Даже после последних моих выборов. Нас сказали, что с Дудогу пас оказался, что его оппонент спас и тому подобное. На этот раз не слушайте никого. Поверьте мне, что сейчас, открывая Гагаузскую партию, я сделаю все возможное вместе с вами для того, чтобы довести до конца
тот путь, который рассказал в 5 вещах о окончательной победе гагаузской партии, что приведет нам полностью свободе, полностью решение всех наших вопросов. Это объединит наши гагаузы. Сегодня против нас уже начали работать наши же земляки, которые находятся в других партиях. Не слушайте их. Уверяю вас, что наша партия не будет заниматься грязью, кого-то клеветать, пачкать, обзывать, не знаю чем. Мы будем заниматься вопросами, касающимися нашего региона. Мы не будем лезть в Чемишлинский район, в Лёвский район или другие районы, учить, как им жить. И пускай они нас не учат, как жить у нас. Мы лучше знаем нашу землю, наших людей. И мы сделаем все возможное, чтобы объединить. Уверяю вас, на следующей неделе мы уже подготовили пакет документов. На следующей неделе мы отдадим наши документы для регистрации. Конечно, могут быть большие сюрпризы. Хотя очень сильно рекламировано, что открывается гагаузская партия. Об этом знают уже все международные организации, посольства. Я думаю, что власть Молдовы не посмеет нас не зарегистрировать. Но всякое может быть. Но уверяю вас, даже если она не получится с первой попытки, мы не сдадимся, мы пойдем на второй и третий. Если нужно, подавим всю Гагаузию, но мы партию, гагаузскую партию, которая называется Народная Гагаузская партия, Гагаuz Халк партияси, Партидул Попорул Гагаuz, зарегистрируем. Будьте в этом уверены. После регистрации мы займемся нашими прямыми обязательствами. Я вместе с командой, которую выбрали в политсовет, мы обойдем все населенные пункты. Мы вместе с представителями национального совета, которые есть у нас населенных пунктов, создадим практически новые ячейки уже нашей партии. Там, где у нас уже много людей, естественно, мы выберем руководство и руководителей, и секретарей, и молодежи, где меньше будем работать. Мы встретимся со всеми примарами, со всеми депутатами, руководителями агрохозяйств, предприятий, садиков, школ, то есть со всеми людьми, которые живут в населенном пункте. Об этом все должны знать. Мы откроем свой сайт, где вы увидите полную наш устав и нашу программу. В сайте, значит, мы будем давать всю информацию, которая есть. Обойдя все населенные пункты, естественно, что мы будем искать новых лидеров, тех людей, и уже вас прошу, тех людей, которые будут баллотироваться в Народное собрание. Мы сделаем все возможное, чтобы большинство наших кандидатов прошли в Народное собрание. Конечно, не менее важные парламентские выборы, потому что они будут первые, и также мы определим вместе с вами. Начало июня, летом, потому что я думаю, что нам достаточно будет времени. Начало июня, парламентские выборы у нас, скорее всего, будут в сентябре, в августе-сентябре, если затянутся. Мы в начале июня созовем очередной съезд, не просто пригласить 240 делегатов, а очередной съезд, где уже будут все наши партийные первичные организации, которые получат, естественно, что количество людей, которые должны участвовать на съезде, и мы, значит, проведем полномасштабный большой съезд для принятия решений, кого выдвигать депутаты парламента, и также мы будем подготовиться в дальнейшем, кого выдвигать депутаты Народного собрания. Ну и в дальнейшем также нужно, чтобы с сегодняшнего дня мы определяли, за один день это не получится, наших молодых лидеров, может и не молодых, опытных людей, которые будут баллотироваться, примары и советники. Вместе с вами за короткое время мы усилим борьбу, очень сильно усилим борьбу, сплотим команду и пойдем дальше. Сразу говорю, что платных работников у нас нету, но мы сделаем все возможное, участвуя во всех благотворительных фондах, которые есть у нас в стране за пределами, привлекать дополнительные средства для того, чтобы помогать нашим людям. Основная цель – социальная поддержка нашего населения. Но поверьте, что мы не будем искать себе спонсора, мы не будем искать себе человека, который финансировал и курировал в дальнейшем гагаузскую партию. Нет, свобода для жителей Гагаузии. Гагаузская партия для жителей Гагаузии, объединяя каждого человека. И так она будет до последнего дня, пока мы не придем к победе. Придем к победе, вот тогда мы проведем съезд. Я смело вам скажу, что, наверное, подустал.
давайте выберем следующего. Эти 4-5 лет дайте возможность, поверьте нам, и все получится. Спасибо. Спасибо, благодарю. Следующий вопрос. Избрание заместителей. Да. Избрание заместителей председателя политической партии Гагаузской Халк партии. Дорогие друзья, один руководитель, знаете, один поле не воин, только сильная команда может прийти к успеху. Поэтому, конечно, у нас по уставу мы сегодня должны утвердить одного заместителя. Но я назову всех заместителей, которые будут, потому что потом мы на политсовете утвердим еще 3 заместителей. Первым заместителем я предлагаю Ивана Федоровича Крыльчака. Человек, который, я считаю, что был в истоках образования Гагаузской республики, истоках образования Гагаузской автономии, который является патриотом. Знаете, в жизни нужны патриоты, честные, порядочные люди. Те, которые пойдут за Гагаузию до конца. Иван Федорович является именно таким человеком. Я предлагаю Ивана Федоровича утвердить сегодня первым заместителем председателя. Кто за? Прошу, пожалуйста. Опустите. Кто против? Кто воздержался? Принимается. Иван Федорович, мы вас поздравляем. Уважаемые друзья, большое спасибо вам за доверие. И что я могу сказать? Я патриотом был, патриотом являюсь и патриотом буду. Если, не дай Бог, жизнь не поставит такие условия, я стану перед дилеммой, я выберу Гагаузию. Это... Хочу вам сказать 2 слова на нашем родном языке. Ben Gagauzum, sevinirim. Söylerken şem bu lafları, ben Gagavuzca laf ederim. Candan severim halkımı. Sana dilim, pek sevdalıyım. Seni taşırım yüreğimde. Ana toprağım, sana bağlıyım. Sen aklımdayım, canımda. Zorluk çektik, birlik görünce. Dilimiz şükür koruduk. Ondan ben laf edeceğim ölünce, bana o nece bir soluk. Uyan dostum, debreş ruhundan, pahalı dili bir sayalım, onu Allah verdi hoşluğundan, diveç hatıra tutalım. Çok sağ olun, yaşasın bizim Gagavuzya, yaşasın bizim partiya. Уважаемые друзья, у нас в уставе остальных заместителей должен выбрать политсовет, но я думаю, что лишним не будет, если я их озвучу, и мы утвердим на съезде. Правильно? Правильно. Заместителем по работе с молодежью я предлагаю выбрать Ивана Икизли. Хочу сказать пару слов о нем. Дорогие друзья, я вам скажу, что Иван, кроме того, что очень хороший человек, хороший парень, который общается с много молодежи, он замечательный спортсмен, мастер спорта международного класса, призер чемпионата мира. Сегодня он борется в взрослой команде за сборную республику. Уверен, что будет бороться на следующих Олимпийских играх. И сегодня, естественно, что Ваня своим большим авторитетом среди молодежи сможет объединить молодежь. Потому что ему есть что рассказать. Он повидал мир, он жил в Кишиневе, он знает Гагаузию, он знает наш менталитет всех наших ребят. Поэтому, создавая первичные организации, мы обязательно подключим Ивана, чтобы он был вместе с нами, для того, чтобы сразу создавать молодежные организации во всех населенных пунктах. Выезжая и в Москву, и в Стамбул, и в Европу, и в Приднестровье, также мы будем открывать обязательно наши молодежные организации. Что мы очень надеемся, что мы сможем вернуть наших грамотных ребят. Дорогие друзья, чтобы вы знали, что сегодня молодежь 70-80%, которые не участвуют на выборах. Те, ребята, которые сегодня получают очень хорошее образование и являются действительно нашим будущим, сегодня как-то отошли от этой темы, отошли от патриотизма. Они живут замкнуты в своем окружении только для себя. Поэтому мы должны разбудить их. Патриотизм, даже, я говорю, что умеренный национализм. Мы, жители Гагаузии, должны быть вместе. Мы заслуживаем, чтобы наши лучшие ребята поддержали, помогли сегодня своей маленькой родине.
Кто за то, чтобы заместителем председателя был Иван Кизлы? Пожалуйста. Опустите. Кто против? Кто воздержался? Нет. Также еще 2 заместителей я назову, их сегодня нет, у них уважительные причины. Анна Харлампиевна Харламенко, она находится в больнице. Георгий Георгиевич Орманжи-Чедерлонги, к сожалению, у него сегодня проблемы, очень близкий человек умер, поэтому они сегодня не с нами, но мы их сегодня утвердим эти должности. Анна Харлампиевна у нас будет заместителем по внешней политике и по СМИ. Анна Харлампиевна долгое время работала в Москве, представляла Республику Молдова в странах СНГ. Конечно, такой большой опыт сейчас очень нужен нам. Вы знаете, что Анна Харлампиевна была председателем Народного собрания, очень хорошо знает законотворчество. Заслуженный журналист Гагаузии, который мы надеемся, что открывая и газету, и сайт, естественно, что она возглавит это дело. Поэтому предлагаю Анну Харлампиевну также выбрать заместителем нашей партии Гагаузской Халк Партии. Кто за? Кто против? Кто воздержался? Конечно, я сегодня об этом говорил, и хочу говорить, и буду говорить. И наша партия будет делать все возможное для того, чтобы помогать нашим людям. Нашим людям для того, чтобы мы получали квоты в Министерстве здравоохранения, в Министерстве труда, поддержка населения. Естественно, что нам нужен специалист в области здравоохранения, который будет помогать, который будет, естественно, будет профессионалом в этом деле. Поэтому мы предлагаем, что заместителем по социальной поддержке нашей партии мы утвердили сегодня доктора, хирурга, хорошего врача, бывшего примара Чедерлонги Георгия Орманжи. Кто за? Кто против? Кто воздержался? Спасибо большое. Уважаемые друзья, конечно, я очень надеюсь, наших руководителей Камрата, Чедерлонга и Вулканешты, мы сегодня их утвердили в Национальный совет. Это Людмила Павловна Горошко, это Петр Мавради и Топараш Олег Вулканешты. Олег сегодня, к сожалению, на выезде, но он находится в Европе, командировке, через пару дней придет. Конечно, мы начнем нашу работу именно с наших городов. Вы будете главными нашими помощниками, но дальше мы пойдем все населенные пункты. Спасибо. Следующий вопрос. Вы знаете, в любой партии, даже в любой организации должен человек, который занимается всем. Это генеральный секретарь партии. Человек, который должен быть очень умудренный опытом, который всегда должен подсказать, принимать удар, защищать всех, идти вперед. И я сегодня предлагаю генеральным секретарем, создающей нашей партии Гагаузской Халк Партии, Николая Петрович Тельписа. Человека, который был в истоках Гагаузской республики. Он прошел, как говорится, от А до Я. Он был один из тех, которые образовали Гагаузскую автономию. Он всегда работал у нас в руководящих должностях. Человек, который живет в Баурчах и десятки лет автостопом, 5 часов утра вставая, чтобы в 8 не опоздать на работу в Камрад. Такого патриота мало кто знает. И Николай Петрович согласился сегодня на эту тяжелую работу идти вместе с нами и действительно создать эту партию, которая ждет весь гагаузский народ. Я предлагаю генеральным секретарем Николая Петровича Тельписа. Кто за? Кто против? Кто воздержался? Нету. Спасибо большое. Спасибо, Николай, за доверие. Дорогие друзья, я осознанно дал согласие, понимая и осознавая, какая-то большая ответственность. Я обращаюсь к вам. Мы вместе будем работать. Я к вам буду обращаться, потому что организационно-массовая работа, она очень сложная, огромная. Без вас нам будет нелегко. Поэтому мы будем выезжать к вам. Мы еще с вами вместе организуем, обязательно учредим первичные организации. Будем организовывать различные встречи на разных уровнях со всем населением, в трудовых коллективах, потом общие сходы граждан, где мы должны достучаться до сердец каждого жителя нашей Гагаузии.
Я верю в вам, доверяюсь вам и думаю, что мы вместе будем сотрудничать. Спасибо. Дорогие друзья, нам надо избрать ревизионную комиссию. К вашему сведению, вашему вниманию предлагается две кандидатуры. Мотыль Татьяна и Михайлова Екатерина. Согласимся? Есть предложение голосовать. Ставлю на голосование. Кто за? Кто против? Кто воздержался? Принимается. Спасибо. Разные, Николай Иванович. Уважаемые делегаты, по повестке дня мы обсудили все наши вопросы. Я хочу сегодня еще раз от всего сердца поблагодарить вас всех. Сегодня 241 делегат должен прийти на наше собрание, на съезд. Сегодня нас больше. Это говорит о том, что люди заинтересованы. Я уверен, что за короткое время мы сможем достучаться, встречаясь с нашими примарами, депутатами, другими нашими руководителями. И очень многие даже до выборов, до следующих выборов, пополнят наши ряды. Хочу сегодня обратиться к вам и сказать, что передали всем. Да, я на этот раз, я уже сказал, что я отлично понимаю каждого человека, тоже родитель, и не хотел бы, чтобы у моего ребенка были какие-то проблемы. Уверяю вас, мы не дадим победу ни одного человека. Мы сегодня открыли партию, гагаузскую партию, где мы сможем входить в любой кабинет. Пускай этот кабинет будет в Гагаузии, пускай этот кабинет будет в Кишиневе, за границей в России, значит, Турции или в Европе. Наша партия открывает дорогу для защиты каждого человека. И поверьте, что мы не дадим вас в обиду. Мы откроем юридический отдел, у нас юристы есть, для того, чтобы защищать интересы каждого человека. Эта партия, люди должны понимать, что эта партия создается для всех наших жителей. Поверьте, что все республиканские партии, которые приходят к нам, они приходят только за нашими голосами. Получив наши голоса, я вам скажу, что больше мы их не видим через следующие 4 года. Поэтому будущее только за гагаузской партией. Спасибо всем. Дорогие друзья, уважаемые делегаты съезда, повестка дня исчерпана. Спасибо всем за активное участие в работе съезда. Это начало большого пути исторического нашей партии, Гагаузского партии. Да благословит нас Господь Бог. Добрый путь, дорогие друзья.